планета, наше тело, наша клетка. Вот ее мембрана трехслойная, два слоя жирных кислот и между ними аминокислоты. Вот так они выглядят. Смотрите, как выглядят аминокислоты. А вот это архитектура клетки, белковая архитектура клетки. Посмотрите, здесь есть дороги, вдоль которых перемещаются электростанции, подавая энергию футуристические фильмы, микрофиламенты актина. Они синтезируются, они сворачиваются в спирали и тут же разрушаются, когда путь использован. Почему? Кто знает, миллиарды лет природа отбирала самые лучшие и надежные механизмы. А это микротрубочки тубулина, еще одна транспортная система смотрите как передвигается благодаря двигательным белкам питательная визиту пузырек питательных веществ а вот этот космический корабль справа это митохондрия электростанция и так происходит синтез из частей из аминокислоты и макро-микроэлементов формируются ферменты, те волшебные вещества, без которых не работает ни один механизм. Вот так подаются аминокислоты в митохондрию. Посмотрите, как это происходит. Транспорт аминокислоты в митохондрию. И этот колоссальный космический мир внутри всего одной клетки при колоссальном увеличении. А эта планета, казалось бы, это аппарат больше и из Именно здесь перевариваются ослабленные ненужные вещества и синтезируются новые необходимые клетки вещества. А вот это аминокислоты, кристаллоиды. Почему внезапно они распрямляются и становятся упругой основой нашей мембраны? знает никто. Задумайтесь, можем ли мы управлять механизмом, которому сотни миллионов, а честно говоря гораздо больше, миллиарды лет, который был создан не нами и управляется не нами. Механизм, который работает автоматически, знаем мы об этом или нет. И вот этот космос, внутри каждой клетки и этот космос внутри нас. Как же можно сделать так, чтобы наши клетки жили дольше, чтобы они выполняли свои функции, чтобы они дарили нам энергию, чтобы наша жизнь была радостной, полноценной и долгой?